Ейзазиги, а коллегача, я обхвасасша, яхя, имя пахгута комитет прилатара, и комитет ейлакна, Юкопаз цара хазлашевиша, асас фергана хала япхып яхя, а прокурор хада, агрба отборный бзарипа, абсна, а шарта дармацурай хабы, бар Дмитрий Сергеевпа, министр Райхабы, Киут Роберт Виталипа, абсна, ахвинткара хада и хатарнак, Шамба Дмитрий Михаилпа. Ехепе цара сип гулу, решив дыруепш, яхянасы, ейвейпшим, средств информации польчу, юкова информация, амза хуба царазы, йыкала захтыс, янкылыз, урыстулапи, ахвинткара ауажлар, насархымя пгара, абсны имя пыргоз, аусура яхчаны, йыказ инцидент. Иша дыруепш, янкылыз ауажлар, абсны ахвинткара амча структура польчу, йыкан, имя пган, ейвейпшим аусурака, убрекнут, ейлахка архтахоп, гейнартбан, идырц аулан, йыказ, изахказ, абсны рыказара, азакбанда яхинза яшаз, имя пыргоз аусура, нас иша дыруепш, шырхуепш, алхра польчу, нас ирымаз тагылаз аша, абсны авнизка рыказара, ахинза яшаз, убрекнут, Гейнарц, он хала шерифас бьянагуд. Уважаемые коллеги, уважаемые приглашенные гости, спасибо, что нашли время. На повестке дня сегодня будет обсуждение относительно происшествия 5 ноября по улице Абазинской в офисе газеты «Абазинский вестник» были задержаны 3 граждан Российской Федерации. Абхазский вестник, так называемые политтехнологи, которые впоследствии были переданы правоохранительным органам для выяснения информации, для выяснения обстоятельств, как они здесь сюда появились, чем они занимались. Более подробно, я думаю, что расскажут представители руководства структур, которые приглашены сюда. Я так понял, просто вынужденно пришел, сюда был приглашен Беслан Федорович Чешков. Потому что не за то, что просто он глава администрации президента, потому что непосредственно он курирует именно внутреннюю политику. Валерьевич, я думаю, за то, что происходит в внутренней политике, непосредственно отвечает он. Это первое. И второе, сегодня пока временно отсутствует, может быть, обещал еще подойти непосредственно учредитель газеты «Абхазский вестник». Вот Сур Ахра должен подойти, мы его ждем. Вы знаете, у меня было официальное выступление, связано с тем, что в моем присутствии в районном ЦИКе появился неопределенный, неопределенный в каком смысле, ни имени не знаю, ни фамилии не знаю, человек, который представился, я никто. Ну, как это никто? Ты что здесь, парень, делаешь? Что в ЦИКе ты копошишься в документах, фамилия? Слушайте, вы поймите, не гражданин Абхазии сидит и сканирует списки абхазов, русских, армян, неважно, граждан Абхазии. Это что, где-то допустимо, это где-то вообще такое практикуется, я, честно говоря, не знаю. И вы знаете, я как раз таки вот этот парень бородатый, там первый раз на него мы с ним столкнулись. Я его выпроводил, выдворил с этого кабинета. И в моем обращении к Валерьевич, можно я вас перебью? Не надо перебивать меня. Да, за 3 недели. Вы об этом проинформировали куда-нибудь? Официально нет, но я думаю, что официальное обращение по телеграм-каналу, по официальному, по СМИ, это было, да, я обращался, ну, может быть, на тот момент еще не успели реагировать, но официальный был, да, официальное обращение к силовикам было и к ЦИКу, в смысле, чтобы обратили на это внимание. Но недолго прошло, вы знаете, 5 числа нам позвонили, мне позвонили на телефон, сказали, что обнаружен штаб некий, который за ночь до этого, ночью, за день до этого
каким-то уговором или каким, я не знаю, как это вообще происходило, молодых граждан Абхазии, несовершеннолетних, 14-15-летних детей были задержаны за тем делом, что они срывали агитационные плакаты, значит, с столбов, но неважно, где это было поклеено. И в разговоре с этими детьми дети, значит, сказали, что вот нам вот некие, значит, граждане России с нами разговаривали, нас они наняли, они нам обещали денег. В процессе, где эти люди, они сказали, вот в таком-то месте, там у них штаб, мы завтра утром идем за деньгами. Естественно, это все проследили, это было обговорено, там были родственники после всего этого, этих детей были приглашены на все это. Я так понял, что они с родственниками пришли туда, там какой-то у них разговор был, видимо, уже встреча некая произошла. Естественно, я не скрываю, я и Ишсо Иванович Какали, которого, кстати, все хорошо знаете, бывший зам генерального, значит, прокурора, зам генерального прокурора Абхазии, в свое время еще работал в Совбезе Абхазии, все его хорошо знают. Мы, естественно, туда пришли, там уже много было людей. Конечно, я не скрываю, что я общался. И еще раз говорю, но какое было у меня удивление, когда я зашел в это здание, опять обнаружился этот бородатый человек, которого я неделю, 10 дней до этого увидел. Вопрос, кто вы, что вы. Один говорит, я просто курю. Тот повзрослее, что сидел, он вообще сказал, что он, в смысле, отдыхающий, случайно зашел туда. Но вот это уже известный человек Рева, который в своем когда рассказе начал говорить, что вот он редактор газеты некой, и обратился что, к тому человеку, который только что минут за 5-10 говорил, что он вообще отдыхающий, он просто случайно зашел, сказал, что этот человек тоже со мной работает. То есть он начал выдавать все. Этот бородатый, который говорил, что он вообще никогда не был ни в каком ЦИКе, слава богу, есть глава администрации, есть ЦИК, в котором он был, там люди есть, это если желание есть перепроверить эту информацию, надеюсь, все это можно проверить. Ну, понятно, вся эта ихняя игра, понятно. Ну, я, честно говоря, конечно, не настолько, знаете, что сумасшедший, что там стоять, там физически ими заниматься. И если то, что сегодня они вменяют, мне это сказали бы 30 лет назад, я сам, наверное, в это поверил бы, в их ложь. Ну, поверил бы, 30 лет назад явно поверил бы, то, что они говорили, да. Но я, как государственный человек, представляющий власть Абхазии, хотят, не хотят, это власть наша общая, это наша общая страна, и кто как выглядит, это бьет по имиджу Абхазии, поэтому мы все должны стараться быть, в всяком случае, придерживаться неких правил и законов Республики Абхазия. Я, естественно, позвонил сперва в УВД, ребята приехали с УВД, потом я понял, что это, наверное, не совсем УВДшный вопрос. Мы попросили приехать, не я лично звонил, попросили мы ребят с УВД набрать в СГБ, чтобы СГБ приехал. Правда, ребята сразу сработали, ребята пришли. Мы им, как говорится, их вручили нашим, значит, лингвистам, нашим ребятам. Единственное, мы сразу предупредили, все гаджеты, что мы возьмем, нам нужно кое-что просмотреть, в целости, сохранности, не удаляя никаких информационных, значит, вещей, мы это все передадим. Там, буквально через некоторое время мы все, значит, вот эти вот гаджеты, телефоны, мы все в СГБ отдали. Вот как бы хронология всего того, что сейчас, может, какие-то детали, сейчас мелочи упускаю, но в общем, в принципе, вот такая ситуация была. Теперь, честно говоря, я не знаю, нуждаются ли наши правоохранители в том, чтобы, скажем, предоставить документы, но в любом случае мне это не трудно, я, наверное, председателю СГБ все равно эти документы ему отдам, когда будет он уходить, но некие, как бы, пару документов хочу вам представить. Значит, некий Рева, Иван Рева представлялся главным редактором газеты «Абхазский вестник», правильно же? Вот мне отвечает начальник свинария, это у нас, значит,
как его, ГМС, да, значит, миграционная служба, да. Он говорит следующее. На ваш депутатский вопрос такого-то, такого-то относительно предоставления информации о наличии либо отсутствии разрешительных документов у следующих граждан такие-то, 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 информирую о том, что данные иностранные граждане в ГМС Республики Абхазия за получением разрешительных документов не обращались. Гражданам России, насколько знаю, видно документы. Всем нужно. Так не нужно. На работу? Да, на работу. Мы же не говорим, на отдых пришел. Имеется в виду, люди говорят, что они главные редактора абхазской газеты. То есть они должны были получать деньги, они должны были под ведомости подписываться и так далее. Дальше. Это при всем при том, что значит, команда Абхазии сразу открестилась, вы все слышали, наверное, сказали, что мы таких не знаем, ничего не знаем и так далее, и так далее, и так далее. Вот все, что касается команды Абхазии, их связь с этими людьми здесь у меня и у вас есть, вам я предоставлю. И что самое интересное, просто я не могу не сказать, вот здесь не буду фамилии называть, есть абхазские журналисты, просто сразу с первой бумаги мне попало, знаете, что написано здесь? Даже не зарплата их написана, знаете, как написано? Их цена написана. В смысле? То есть наши журналисты не зарплату получали, они оценены как вещь, как товар, понимаете? Такой-то, такой-то 40 тысяч, такой-то, такой-то 25 тысяч. Ну вот, Тимур, думаю, что я не хочу, просто это такая информация, фамилии не буду говорить. Вот, видите, цена. Не зарплата их, а цена их. Откуда это? Давайте официальным документом руководствоваться, все равно это понятно, что это же не оперативным путем добыто. Чтобы мы говорили чьи-то имена или еще что-то, это должен быть официальный документ, добытый службами. Или госбезопасностью, или прокуратурой, или другими органами. Да, но мы вам предоставим, Юрий Сергеевич, это все. И плюс... Смысл документов всех обсуждать. Да, мы не будем. И вот здесь вся финансовая отчетность этих людей здесь. Есть телефонные переговоры. Хочу сказать, что да, данный инцидент имел место. Значит, в службу госбезопасности, как я и говорю, никто с заявлением в бумажном виде не обращался. Да, были заявления со СМИ, которые мы видели, то, что обращения были в службы. Мы занимаемся данным фактом, проверкой. Данные гаджеты были обследованы службы госбезопасности, но в чем причина, объясняю. Потому что если данные гаджеты при задержании службы госбезопасности были бы изъяты законным путем, они имели бы другое основание. Данные гаджеты побывали в других руках, они были использованы. Мы для себя информацию сняли, естественно, что будем дорабатывать оперативным путем. Но еще раз хочу сказать, вот здесь некоторые СМИ опубликовали, что данные граждане были выдворены с территории Республики Абхазия. Это не так. Чтобы выдворить не гражданина Республики Абхазия, принимается решение судов, не служба госбезопасности. Я попрошу, давайте писать правдивую информацию. С данными гражданами была проведена беседа, работа продолжается. На данный момент они находятся не на территории Республики Абхазия, но для того, чтобы нам работать, это нам не мешает осуществлять свою оперативную деятельность. Если бы, еще раз говорю, что граждане Республики Абхазия, которые принимали участие в данном инциденте, конфликте, как хотите это назовите, сразу бы обратились в органы правопорядка, и мы бы не отреагировали бы на это, я бы понял. Но произошел инцидент, произошла драка, что там произошло, кто дрался, пока не установлено. Данные граждане Российской Федерации утверждают, что у них было похищено свыше 1 миллиона рублей. Это то, что у нас записано. То есть похищены были личные какие-то предметы, это телефоны, ноутбуки и все остальное. Я еще раз говорю, что если наши граждане видят правонарушение, то можно же было обратиться в службу госбезопасности, в Генеральную прокуратуру, в милицию. И я уверен, что мы отреагировали бы незамедлительно. И у нас бы по-другому бы и обстоятельства дела расследовалось, и все было бы по-другому. И все бы выглядело совершенно по-другому. Что я хочу сказать? Данные граждане заявляют о том, что им нанесли побои, увечья.
Сейчас их вину мы разбираемся, мы доложим, естественно, по окончанию данной проверки мы доложим, что произошло и чем они на территории Республики Абхазия занимались и какую правовую оценку дадут правоохранительные органы. У нас есть уже поручение от прокуратуры города Сухум, какие мы действия должны произвести касательно граждан Российской Федерации. Но касательно граждан Республики Абхазия, нужно было, еще раз говорю, обратиться к нам. И мы бы отреагировали бы на это, и все это имело бы совершенно другой вид и другую атмосферу, как говорится. Сейчас, в данный момент, мы имеем заявление о том, что у людей похищены деньги и ряд гаджетов их. И плюс у них избиения и сняты помощи. То есть не Абхазия пострадала, а они пострадали. Да? Я вам рассказываю то, что у нас есть на сегодняшний день. То есть есть обращение с одной стороны через СМИ, есть обращение с самим. Это тоже люди, это граждане Российской Федерации. Мы обязаны взять их заявление и обязаны их слушать. Вы взяли заявление? Это наша работа. Да, они заявление в милицию написали, естественно. Они милицию Мы очень хотим, чтобы как раз таки заявление было сделано здесь, чтобы открыли уголовное дело именно Нет, здесь. пока не открыто уголовное дело, идет Мы настаиваем, чтобы уголовное дело идет проверка. Это потом Генеральная прокуратура скажет насчет уголовного дела. Идет проверка. И еще раз говорю, что затруднение у нас несет то, что гаджеты, которые забрали изначально, то, что вы говорите, забрали изначально, несколько часов были в чужих руках, не у правоохранительных органов. Это очень плохо. Они уже как вещдок не идут. Нарушена тайна переписки. Сами знаете, это тоже закон. То есть мы говорим как правоохранители. Если бы они нам достались в ходе изъятия, выемки и всего остального, тогда да, мы приобщили бы их к делу. Тут они были вскрыты, тут вы официально сказали, что что-то оттуда уже выжили, забрали. То есть, еще раз говорю, там телефоны были, которые не были открыты, потому что мы не имели. Те телефоны мы обследуем. Мы обследуем, что там не будет. Те телефоны мы доложим, я же сказал, идет проверка. Те телефоны были обследованы, но они были тоже в руках обычных граждан Республики Абхазия. Вы извините меня, нет, подождите. Обычные граждане не могут скрывать. Так только что вы сказали, может развалиться. я объясняю, просто вам скажу. Граждане даже с благих целей, которые пришли и отняли личное имущество человека, можно квалифицировать по-разному. Есть уголовная статья к этому. Я не буду здесь врать, я говорю все прямо в лицо. Как это расценивать и какую оценку мы, правоохранители, этому дадим? Мы скажем потом, когда проведется проверка. Если бы, еще раз говорю, приехали бы на место, позвонили бы, и мы не отреагировали бы, можно было бы нас вызвать сюда и задать прямой вопрос, почему вы не отреагировали на то или иное происшествие. Мы уже по факту приехали, когда люди были избиты, кем избиты, пока не установлено. Когда у них, как они утверждают, забрали деньги. Когда у них забрали телефоны, личное имущество. Вот тогда мы придем. Вот и все. Сегодня можно уже сказать все. Но для этого мы обратились к вам, поэтому мы попросили, если вы что приехало, потому что мы посчитали, что уровень УВД города, это, в смысле, не то, что я там хочу принизить что-то там, но все-таки это, Дмитрий Сергеевич, я не просто так говорю. Сейчас я закончу. 2 секунды. Дмитрий Сергеевич, я насколько знаю, может я ошибаюсь, что у вас отдел конституционной защиты. Потому я знаю это, не позвонил, а попросил УВД, так чтобы вы позвали, если потому что здесь непосредственно прослеживается, значит, вмешательство во внутренние дела Абхазии. Это вы это вы будете делать, но я как депутат имею свое мнение. Я имею вот это, если вы хотите сказать, что я смог вот это все придумать, вот это я все придумал. Должны делать мы, да. Если мы вот это все придумали за 2 часа, там, я сейчас не знаю, как это 5 мегабит, что-то там информации мы закачали туда, придумали фамилии, имена, но это вообще, это уже бред, конечно. Здесь есть финансовый отчет, кто что получал, кто кому что делали, что надо делать, как надо,
значит это? Это не официальный документ. Если мы вмешательство в Республику Абхазия сегодня По таким результатам образом... проверки мы доложим, вмешательство было или не было в выборный процесс. Мы сейчас говорим о фактах, которые состоялись. Есть юристы. Дмитрий Сергеевич, Тимур Адамурович, вы ведите, пожалуйста. Я поэтому говорил, что можно было, значит, основные тезисы здесь осветить, а детально поговорить нам без СМИ. Конечно, СМИ про меня напишут там активно сегодня, но тем не менее. Второй вопрос. Отвечаем в рамках закона, у нас общение идет, правильно? В рамках закона руководитель СГБ говорит о процессуальных нормах. С другой стороны, есть материалы, которые депутат Кварчев готов СГБ передать. Надо все эти материалы исследовать и изучить. Об этом идет речь. Не надо спорить. Давайте, если не знаешь, как двигаться, двигайся по закону, что называется. Тогда еще официальное заявление хочу сделать. Дмитрий Сергеевич Аролпов, прокурор Абдулов, министр МВД Абдулов. Ишвала Шозер, Ланза, Вямшкадос, Ланза, Вямшкадос, Абдулов, Мишахтов. А без ситуации, Харахам Хуциза, Вямшкадос, Мишахтов. Обратите внимание, обращаю пацан. Вы, уважаемый, вы нас хорошо общем нас усадили было. Я думаю, что вы, как люди, которые обязательно должны защищать первым долгом интересы государства и конституционного строя, Дмитрий Сергеевич, я тебе именно почему-то я отвечаю. Там просто у тебя отдел непосредственно тоже это непосредственно твоя обязана, плюс генеральный прокурор, вы, конечно, они помощники в этом вопросе тебя обязательно должны быть. Чему говорю? Вот я сейчас тоже заявляю официально. И тогда я это говорю, и сейчас говорю. Кроме этой ситуации, у нас сегодня на телевидении, абхазском телевидении сидят посторонние люди. Что сделано по этому вопросу? Более того, когда пришли ребята с СКД, чтобы вы понимали, Дмитрий Сергеевич, они были искренне говорили, они сказали: Иван Валерьевич, мы эту ситуацию давно прослеживали. То есть они, оказывается, знали, что такое. Просто говорили, что-то, кого-то ждали, видимо, я не знаю, какие-то, может, разработки. Вела свобода. Да, вела свобода. То есть это для них не стало открытие. Они говорят, мы этим делом занимаемся. Не, мы это у нас посторонние люди на абхазском телевидении. Более того, ну они представились Russia Today, что они так говорят. Кто такие Russia Today и что они представляют? Официальное обращение в СГБ по поводу этого? Да, нет, я говорю по... Сейчас тоже, да. Сейчас тоже, вот я пользуюсь этим моментом, просил бы тоже в этой ситуации разобраться. Более того, значит, они не владаются, непосредственно занимаются цифровкой якобы архивов наших военных. Еще раз я хочу сказать, в нашем личном общении, на абхазском телевидении, люди, которым, видимо, не безразлично Дмитрий Сергеевич, они открыто сказали: Иван Валерьевич, вы думаете, а вообще почему эта проблема была? Потому что после эфира нашего сырой материал, если мы прокуратуре. Да, у них это есть, они должны были помочь вам обратиться, насколько я понимаю. Прямая следственная связь абхазского телевидения, и это, может, вы сейчас скажете, это еще не установлено, но так, факт такой. Сырой материал появился в этих телеграм-каналах. Это вообще ни о чем не говорит. Если ни о чем не говорит, не знаю. Теперь, более того, люди, которым не безразлична судьба, как минимум абхазского телевидения, они сказали: Иван Валерьевич, это еще ничего, я говорю, что? У нас, говорит, архивы начали пропадать. Вам тоже не интересно? Архивы. Это архивы. Кто это с телевидения сказал, чтобы мы с ними поработали? Ну, мы вам скажем. Что самое интересное, архивы начали пропадать, наши военные и так далее. Я, как депутат, который имеющий тоже свое мнение, может быть, не как правоохранитель, но я так вижу, что кто-то целенаправленно нашу историю хотят извести на нет. Наши достижения, наши военные достижения. Просто обхречу, кому-то это надо. В настоящий момент уже прошло 5-6 дней, выполнено большое дело, уже относительно много людей.
Их имена озвучивать не можно в интересах работы, со временем, если такая необходимость возникнет, мы сможем такую информацию дозированно дать парламенту. Можно было в закрытом виде. Да, обсудить мы можем. Есть какие-то вещи, которые мы можем обсуждать. Есть Если какие-то вещи, нам закон не позволяет безопасности. Давайте касается. Давайте я с удовольствием. Надо быть открытым. А чего успевать будем? Ну, совбез мы проводим обычно в закрытом режиме. Что касается самой ситуации, на сегодняшний день, с учетом того, что пока всего несколько дней прошло, мы уже приблизительную картину видим, понимаем для себя, что произошло. Были переданы гаджеты, вещественные доказательства, наверное, как многие думают, службы безопасности, которые впоследствии должны были быть пересланы в прокуратуру. Абсолютно верно говорит Дмитрий Сергеевич, что была информация, что и носители находились у посторонних лиц. Я вам просто сейчас поясню с точки зрения действующего законодательства. Любой предмет, который может оказаться у третьих лиц впоследствии в качестве носителя информации вещественного доказательства в рамках предварительного следствия и судебного разбирательства использоваться не может. Это чтобы вы понимали, это не односторонняя наша позиция, это законодательство требует именно такой процедуры. Поэтому на тот момент, когда мы я не знаю, если у меня сегодня такая информация есть, что есть несколько часов, у кого-то они находились в руках, и даже если вы захотели приобщить их к сегодняшним материалам, и, возможно, в перспективе, если будет какое-то уголовное дело, ссылаться на них мы не можем. У нас сегодня есть показания ряда свидетелей, у нас есть сегодня заявление от этих 3 граждан, которые указывают, что к ним было применено насилие, что у них похитили денежные средства и, соответственно, вот эти предметы, о которых здесь идет речь. Но я хочу вам сказать, уважаемые депутаты, что мы односторонне эту проверку рассматривать не собираемся, только с учетом их заявлений, то, что мы сегодня имеем, несмотря на то, что оппозиционные силы пока еще на заявление официально не обратились, никаких материалов прокуратуры не были переданы. Были публикации, где некоторые представители оппозиции говорили, что они обратятся в прокуратуру. Мы ждем этого обращения. На сегодняшний день предварительно, что мы усматриваем? Мы усматриваем, во-первых, мы рассматриваем законность участия этих граждан в выборном процессе, насколько это было законно. Мы именно так на это смотрим. Законность вообще их работы. Есть государственная миграционная служба, которая проводит эту политику. И мы уже к ним обратились, но пока официального ответа не имеем. Но я как прокурор могу вам сказать, что любой иностранный гражданин, который прибывает в республику Абхазия, должен получить разрешение для трудоустройства и осуществления трудовой деятельности. Насколько мне известно, никто этого не делает. Тот же работодатель, который принимает таких граждан к себе на работу, должен иметь патент. Сегодня у нас такой информации нет, чтобы был патент. На мой взгляд, с учетом тех материалов, которые добыты на сегодняшний день, я могу сказать, что усматривается административное правонарушение. На мой взгляд. Уголовного состава преступления пока мы не видим, а это прежде всего. В части миграционного. Да. Административное правонарушение. Что касается другой стороны медали, если мы говорим об объективности закона, вы должны справедливо подходить ко всему. Есть заявления тех же граждан, на них не отреагировать тоже. Несмотря на то, что они написали заявление, и сегодня они отсутствуют в Республике Абхазия, для того, чтобы им придать законность этим заявлениям, необходимо провести еще ряд следственных и процессуальных действий с их участием. Нам сегодня это не представилось сделать, с учетом того, что они на территории Республики Абхазия отсутствуют. Какую оценку мы дадим действиям тех лиц, которые приехали к ним, если будут соответствующие материалы, естественно, мы дадим этому тоже объективную оценку. В любом случае, да, был сигнал, что эти граждане находились здесь, абсолютно верно. Ну, я как прокурор могу сказать, что в такой ситуации, конечно, необходимо приобретать правоохранительные органы. Надо было вместе с нами туда приезжать. Мы должны были все это заархивировать, взять должным образом и приобщить материалом. За дальнейшие действия мы несем ответственность. Еще раз хочу сказать, довести до вас. В одностороннем порядке проверку проводить никто не будет. Никакое правонарушение не может быть оправдано применением насилия. Это все должны тоже быть. Были ли деньги, если они говорят, что они ничем не занимались?
Откуда тогда деньги были? Граждане России где-то работали, могли иметь свои личные деньги. Возможно, но Кто-то говорит, были 200 тысяч деньги, у меня не забрали, были кто-то деньги. 300. Кому Кто-то они 400. это сейчас вешают, тоже вопрос. Теперь, значит, для меня важно, как гражданина, как депутата парламента, значит, мы не усматриваем вот то, что они покушались на конституционный строй Абхазии. Оказывается, мы только для начала, это даже не надо доказывать, вот есть на мой запрос ответ миграционной службы. Это да, это здесь понятно, здесь это административка, это понятно. А все остальное, то, что они ходили по районам, слушайте, я вам скажу, где представляли их в администрации города, позвали, значит, его домоуправа, начальника управления, говорили, говорите, вот этим людям, когда открываете все двери, все, что они будут говорить, слушайте, здесь переписки есть, телефоны, это WhatsApp, это WhatsApp тоже я там, мы там, вы что?